Привет! А можно с тобой, ну, не только познакомиться? Меня зовут Виталик, а тебя? Ну, честно говоря, у меня даже вариантов нет. Я люблю, чтобы меня называли Лилит. А я люблю, чтобы меня называли Мачу или Супермен. Ну, а все называют Виталика. Ты ничего не понимаешь, я готическая девушка. Я Я имею в виду, что я девушка год. Да что ты знаешь про годическую культуру? Да что я не знаю про культуру? Да я про культуру знаю все. Культура это не матюкать, а уступать бабушкам место в маршрутке. Ну, слухай, давай лучше якось встретимся, посидим, выпьем минеральную воды. Нет, Виталик, не получится. С девушкой годкой mm -hmm. может встречаться только год. Ташу, это получается, что с продавщицей может встречаться только продавец? Да <реж> ну. Ну а что надо, чтобы быть вашим годом? Нужно быть полностью разочарованным в жизни. Что серьезно? Mm -hmm. Так, что, получается, я полз год? знаешь, у меня внучка ця э, годка. Знаю, но и шо. Так вот, они начинают откладывать деньги на похороны с 15 лет. <звы> О. Ребята, привет, это Виталик. Здрасте. Он тоже разочаровался в жизни. Ну, потому что меня не любит Наташа. <звы> так убей себя. Вот чуть за себя, а не ее. Потому что этот мир не достоин того, чтобы в нем жить. Мы все ненавидим жизнь и ждем, когда она закончится. Ладно, Виталик, садись. Ну, а что мы будем рубить? Ничего. Годы просто сидят и думают о четности бытия. А, то есть сидят и тупят. Ну, это я могу. Класс. А давайте поиграем в крокодила. Это как? Ну, я буду показывать, а вы будете угадывать, что я показываю. Давай. Вот что -то. Смерть. Безысходность. Отчаяние. Дружить, ви ж мультики взагалі не 9000 шо? Це чебурашка. Капець. Хоча б варіанти слон, качок. Де? Ну, з вами весело капець. І все, Богданів. Останній елемент. Це пура. Давай, макізу встремляй. А що ти думаєш с Не это же не дискотека 70-х. По-другому на концерт Мерлина Мэнсона просто не пустят. А как правильно? Вот так? Как мороженое, Лизушка. Виталик, шу! Тебе нужно сменить стиль. Тебе нужна одежда, татуха и пирсинг. А давай тебе сделаем колечко в пупке. А давайте мы не вставим 10 колечек через весь живот. Зачем тебе столько? Ну, а повесим шторку. Я познакомлюсь с телочкой. так шторку отодвигаю. А там привет. Мы зовут Виталик. Ладно, ребята, давайте подберем Виталику одежду. О! Виталик, успокойся. Веди себя как нормальный город. Да-да, я извиняюсь. Может, я хоть поговорим что то О чем? Меня в этом мире никто не понимает. А меня никто не любит. В этом мире я никому не нужен. Всем на меня наплевать. А мне в магазине никогда сдачу не дают. Что, знаете, я кубин. <пишись> <-о -о> <пишись> пошло, безвкусно. Огурец. Что, я ж думал, что в слова начали играть. Мені на огурец. <пишись> <пишись> вот, ребята, ваше мороженое. Я извиняюсь, а вот и что, тоже мороженое едят? А почему бы и нет? Не, ну просто оно такое яркое, а вы такие мрачные. Виталик прав. Мы должны ненавидеть мир и все его краски. Нам нельзя есть мороженое. Давайте сюда. Ну все, 20 гривень пропало. Теперь и я ненавижу этот мир. Ой, Ивыня, вчера опять себе вены порезала. И шо? Приехала скоро я спасли, успели, молодцы. Слушай, Слухай, если тебе нравится тот доктор со скорой помощи, ты ему так и скажи. А резать вены себе только для того, чтобы он приехал и тебя это перевязал, это тупо, Богданов. Ты что ты не понимаешь, Евгения? Да? Любовь, любовь это всегда боль. Тогда. Да -да. Ребят, Предлагаю назвать нашу группу «Металлопрокат». Жестко и запоминающийся. А я предлагаю песни из ада. Легко и просто. Я извиняюсь, откуда песни? Из ада. А, ну, потому что мы не такое уже послышалось. А я предлагаю назвать группу «Виталика». Просто и красиво. Виталик, ты не понимаешь. Наша музыка должна нести такие эмоции, чтобы люди захотели умереть. Ну, а так пока вы играли, то я и так чуть не умер. Видите, мы на правильном пути, раз уж человек захотел уйти из жизни. Я один раз поссорился с мамой и решил уйти из жизни. Я съел четыре упаковки активированного угля, но у меня якусь скачал. Точно. Виталька молодец, дал нам хорошую идею. Давайте напьемся снотворного и вместе умрем. Нет, давайте лучше напьемся слабительного и умрем так, что и в газетах напишут, и по телевизору покажут. Нет, нам все вместе нужно броситься под поезд. Да, конечно. В мене кроссовки новые. Не дай бог все разрежу, а мне мама их тупо купила. Ребята, у меня лучшая идея. Давайте выберемся на крышу и сбросимся, взявшись за руки. О, класс! Только это дело серьезное. Мне надо посоветоваться с мамой. Алло, ма, привет. Э, скажи, а можно я с мальчиками сброшусь с крышей? <режит> да, взрослые есть. У дед чисто. Угу. Хорошо, спасибо, давай. Разрешила. <режит> все нормально. Только это, давайте кто-то все это снимет на телефон, чтобы я вечером маме показал. <режит> да, и чур крышу выбираю я. Ну что, все готовы? Да! Давайте закончим вместе и сразу. А где Виталик? Классно! да? Виталий, да ты красавец! Мы прыгнули и живы остались! Да ладно. ты если захочете еще раз покончить с собой, то обращайтесь. А давайте <ты> еще раз. <сOR�> <сOR�> э, Лилит, я в тебе давно хотел спитать, а вот ты сексом занимаешься? Нет, вы полностью разочарованы в жизни. Ну так давай, будешь во время этого плакать и разочаровываться еще больше. А ты слышал? Вчера на переезде... Панду поездом сбил. Слышал? Это ведь моя любимая группа. Проходим, проходим, не стесняемся. Мама, привет. Як це називається. Так, мама, вся ця одежда, це одеждання моєї душі. А це Ліліт. Вона моя герл. І ми будемо жити ясно? Я не про одежду і не про Герлу Я спрашиваю, як ти мог Пойти гулять і не поубирати у себе в кімнаті? А... Ну, Мама, тут в житті немає ніякого смисла, а в уборці Тим Так, व्यात तो तो होगा <laughs> <laughs> Скажіть, чим ви збираєтесь займатися з моїм сином? Ми будемо любить друг друга. А коли любов стане невиносімою, ми підемо в ванну і переріжемо собі вени. Коли я була молодою і наша з парнем любов становилася невиносимою, ми теж ходили в ванну, но займалися там сувершенно. Значить, так, в этом домі я запрещаю говорити всякую ерунду ясно каже ясно тому що я чувствую що таке начнеться що тобі умирать не захочеться ліліт Ідіть домой. Віталіку всього 31 год. І он очень легко подається под дурное влияние. Так буде краще. Ну, если ты вдруг захочешь когда-то повеситься, звони. Я знаю один дачный клуб, там можно отлично повесить. Ну, Ти наказан. Якщо хочеш щось сильно порізати, іди на кухню. Поріж цибулю, капусту, картошку на борщ. В принципі, правильно. В углу лучше стоять ситим, чим голодним. Для мене в житті два смисла. любов. и тёлочки. Но ради тёлочек не стоит умирать. Ради них стоит жить.